14-й день фестиваля «Голос моря» радует участников проведением деловой игры. Она состоит из 3 туров. Первый этап – пресс-конференция со знаменитыми спортсменами Александром Легковым, Аделиной Сотниковой и Анной Сидоровой. 3 спортсмена, 3 мини-пресс-конференции. Александр, Аделина и Анна рассказывают о своей жизни, о том, как начиналась их карьера. У каждого свой опыт, свои победы и достижения. Было очень веселое, радостное детство. Я играл в хоккей, я попадал на тренировки целыми днями. Спортсмены рассказали свои истории. Теперь можно задать им вопросы. За каждый участники приносят своей редакции баллы. 28 жетонов заработали. Это достаточно много, я считаю. Второй этап – игра по станциям. Здесь ребята должны использовать всю информацию, которую узнали на пресс-конференциях. За правильные ответы на вопросы и прохождение станций ребята получают вознаграждение. Всего 6 станций. На первой задача участников – ответить на 20 вопросов из 30. На других – собрать вопрос биатлонистов, создать фотоколлаж и всей командой нарисовать площадку для керлинга. Ребята вспоминают маленький мастер-класс Аделины Сотниковой и показывают, как надо правильно шнуровать коньки. Не забывайте, что их нужно сначала два конца одного, потом 2 конца другого. На станции «Шестое чувство» юные журналисты угадывают голоса спортсменов и находят различия в фотографиях. Ласточка, винт, тулуп и еще несколько элементов фигурного катания. Посмотреть видео и сказать, когда и какой элемент выполнила спортсменка – задача еще одной из станций. В третьем этапе ребятам надо сделать стенгазету. Всего 15 минут на то, чтобы вспомнить все, что говорили спортсмены, и красиво оформить это на листе А3. Лыжник, фигуристка и керлингистка. Кого выбрать, каждая редакция решает сама. Для этого задания есть все самое необходимое – клей, ножницы, бумага, фотографии, карандаши и маркеры. Главный критерий оценки – содержательность газеты. Газеты тоже оцениваются, насколько ложные были факты и сколько было фактов в газете. После небольшого перерыва начался второй тур деловой игры. Ребята должны ответить на 90 вопросов, связанных с журналистикой, Олимпиадой и «Голосом моря». Вопросы разные. Редакции могут использовать собственные знания, а могут пробежаться по дюцу и поискать подсказки. На выставке, посвященной юбилею фестиваля, есть ответы на вопросы по «Голосу моря». На розовых листах напечатаны ответы по журналистике, а на желтых – по Олимпиаде. В третьем туре ребята смотрели фильм. После его просмотра прошла небольшая дискуссия. Теперь деловая игра закончилась. Знаете, это жизнь. Это самая настоящая жизнь. Это сложно назвать и увлечением, и каким-то вот другим даже словом. Это жизнь, это диагноз, это болезнь. В свое время занималась плаванием, но поняла просто, что это не мое. Вот. Было в моей жизни историческое фехтование, училась и дралась тоже на средневековом стальном оружии. Но как-то вот все-таки лошади большую часть моей жизни занимали, поэтому это оставалось единственное. Бежала в конюшню в 9 лет, с маленьким ребенком. И вот как-то вот так вот зацепило, что я просто поняла, что не могу без этих животных жить. Мне нравится мое, так сказать, общение с лошадью, мое понимание ее восприятие меня. То есть это действительно как дуэт, это как пара, вальс. Мы участвуем только в областных соревнованиях, потому что у нас нет своего коневоза, мы не можем вывести дальше в области лошадей. Альва, вы знаете, это такая фантастичная лошадь, что иногда просто не хватает слов ее описать. Дело в том, что это лошадь с нестандартным характером, это лошадь с характером жеребца. Представляете, это большое животное, которое весит больше полтонны. И оно разрешает вам вот подходить, одевать на нее вот это все, которое, в принципе, в жизни-то ей это не нужно вообще. И вот такое благоговение, что оно разрешает тебе по отношению к себе какие-то вот подобные действия. И вот ты думаешь так, что вот это животное, это может тебя как бы показать те, кто главнее-то. Массы-то разные, но она слушается, она идет тебе на контакт. Как сказал в свое время один арабский философ, злобен и хищен взгляд собаки, и только мир в глазах лошади.